Чихнул — отлучить от церкви. Суровому наказанию подвергали жители Ватикана в 17 веке. Запрет ввел папа Урбан VIII. Понтифик слышал в чихании звук плотских утех. Эти ассоциации явно будоражили воображение святого отца. Местная знать нюхала и втирала в десна табак. Вот и чихали. Аристократы боялись отлучения от церкви и чихали бесшумно аж до начала 18 века. В Нидерландах есть самый большой музей человеческого тела. Там показано, что происходит с организмом человека при чихании. Это имеет мало отношения к плотским утехам. Римский папа ошибался. Если зажимать нос, могут лопнуть барабанные перепонки. Скорость человеческого чиха 300 км в час. Моя музеечная сделает ваш музей центром притяжения людей и денег. Чихнуть не успеете. Заходите.